corridor, waterfall, liquor in my cup, like yeah, yeah. Raise a toast, here's to you. Celebrate the shit you put me through, like yeah. Сегодня снова плюс 40. Мы не можем... Давай, любимая, я тебя сниму. Я хочу покататься. Мама, что ты меня не показываешь? Показываю, ты же ушел. В общем, мы приехали чинить кондиционер. Я вчера упала без задних ног после наших игр на площадке. И вот утром мы снова на площадке. А мы по делу. Приехали, отдали в ремонт наш кондиционер в машине починить, потому что сегодня снова 40 градусов, дышать нечем. Дудусик вон полез уже. Я приеду на этой штуке. Я сейчас буду здесь спускаться. И мы вот приехали рядом, ремонт возле центра. Тут хоть магазинчик есть, походить, погулять, спрятаться от жары. Хорошо есть навес над площадкой, потому что просто воздух, нос, весь губы уже обожгло, сухое такое все. Ева, там горячо, а? Давай на верхнюю. Сюда. Пауза у нас, перекус яблочком. У тебя сладкое? И у меня. Мы тут зашли в Тамнун. Магазинчик накупили маек Тёме 4 и Давиду 4. Подписчикам шоколадчик. Ну, говори, что? Подписчики. Сюда можете заходить только с масками. И на ту ногу, когда зала, не заходить, потому что я там обожгался, а на этой качели... Не обожгался, обжегся. На этой качели обжегся, а на этой нет. Так что на эту только заходить, поняли? Хорошо, спасибо. Спасибо, что подсказал всем. У нас красивый, кстати, центр такой. Выбор магазинчиков так себе не особо, но погулять иногда можно приехать. Тем более построили для деток площадку хорошую. Здесь всегда мало народу. Классно, никто не толкается. А, что забыла сказать. Вчера, что мне было не до съемок, уже вечером. Мама, А? Фит сказал, если кто что-то хочет сказать, то нужно поставить колокольчик, подписаться на наш канал и поставить... Хорошо, подпишутся. Вот что с моим телефоном. Это он включен. Да, я думаю, видно. Ну что, он все моргает. Я его открываю. Все. Давид его вчера уже конкретно уронил в подъезде. Это был его последний вздох. Скажи подписчикам, Ну как мне когда звонят, я могу наугад еще ответить, а так ничего не вижу. Вот вверху только чуть-чуть видно, 2 сантиметра буквально видно, можно рассмотреть, что написано. Время хотя бы и зарядку, и кто звонит. Пропущенные, а так все. Так что я вчера грустила весь вечер, не знала, что делать. Эх, детки, конфетки. такое? Где? Вот. Ну, что у яблочка прыщик. Чего ты? Мне интересно, сколько нам еще машину ждать, потому что у меня нет уже сил. Они по магазинам ходить не хотят. А я не могу на этом солнцепеке стоять. Нам, кстати, неделю сейчас разрешили ходить без масок. Но магазины многие не пускают без масок. Вот в Nike мы хотели зайти, там нужна маска. Она в машине оставила свою. Ну, так как из-за аномальной жары очень много людей до такой степени жарко, вот люди теряют сознание на улицах, везде падают и в магазинах. Поэтому разрешили сейчас без масок походить недельку. Вот, ребята, у нас и такая зала. Я только что сфоткал всем
всех их. И все. Я не знаю, даже когда и вот Елучик был сюда на голке. И вот слушайте. Сейчас где-то здесь остановимся. Здесь Мусахс. И там заберем у них, когда они починят. Мы потом это все сделаем. Так что всем пока.